После этого благообразного действия вся мэрия и пространство вокруг нее наполнились хаосом. Кто только сейчас не пытается рулить муниципалитетом, а Тюлеев то уходит в отставку, то возвращается. Более подробно о пострейдерских событиях в мэрии в еще одном сюжете Андрея Токумбаева. Из числа происходящих в последние дни попыток самовольно занять ответственные должности в органах власти, самым заметным на уходящей неделе стал инцидент в мэрии Бишкека. Мэр Азиз Суракматов во вторник подал в отставку, но перед этим назначил на должность первого вице-мэра Наримана Тюлеева, который автоматически стал исполнять обязанности мэра после отставки Суракматова, но просидел в кресле мэра менее суток. В первый же день его работы у здания муниципалитета собрался стихийный митинг. Его участники настойчиво требовали отставки исполняющего обязанности градоначальника. Чтобы не обострять ситуацию, как выразился сам Тюлеев, он написал заявление об отставке. Тогда исполняющим обязанности градоначальника стал вице-мэр Алмаз Багитаев. Как сообщили корреспонденту Пятого в мэрии, отставку мэра принял премьер Садыр Джапаров. Автоматически, согласно закону о статусе столицы, согласно 27 статье, Нариман Ташбулутович Тюлеев является сейчас исполняющим обязанности мэра. Но вы знаете, что произошли события, и он написал заявление. Вот это заявление принято премьер-министром или нет, нам до сих пор неизвестно. Советник жалуется на то, что работать в такой ситуации невозможно. Моральный климат и атмосфера у нас очень неспокойная, потому что появляются то там, то тут претенденты, в том числе этот. Потеплению морального климата совсем не способствовал поступок ярых противников Тюлеева. В четверг поздно вечером к зданию муниципалитета пришел некий из их числа – гражданский активист Таракан Джунусбеков, он же организатор антитюлеевского митинга, состоявшегося накануне. Джунусбеков приходил вчера вечером, прорвался через милицию, пытался в такой достаточно грубой форме разговаривать с вице-мэрами и обещать, что он будет мэром, что ему обещали пост мэра. Бывший лидер молодежного крыла партии «Арнамыс» Турукан Джунусбеков заявил журналистам, что 21 октября он встречался с Садыром Джапаровым и отметил: Садыр Джапаров предупредил меня, если буду воровать, посадят меня. Я ответил, что законопослушный и богобоязненный человек, и не буду воровать. Джунусбеков также отрицает, что угрожал вице-мэрам. Говорит, что встреча с чиновниками действительно была, состоялся разговор, а свое присутствие в мэрии объяснил тем, что хочет обеспечить мир и тишину в здании. Вчера мы приехали в мэрию после рабочего дня, чтобы обеспечить безопасность, так как мы знали, что там спортсмены Тюлеева, но там было все тихо. Мы приехали туда, чтобы там не было никакого саботажа. А многочисленные представители Джунусбекова намерены действовать решительно. Тюлеев – вор и коррупционер, таким как он во власти не место. Мы намерены решительно бороться со всеми проявлениями коррупции, очистим наше государство и страну от этой нечисти. Я считаю, что мэром должен быть Турукан Джунусбеков. Его назначил премьер-министр Садыр Джапаров. После инцидента с Джунусбековым Нариман Тюлеев весьма нелестно высказался в адрес тех, кто, по его словам, мешает работе мэрии. Он посоветовал им идти на выборы в Горкинеш 11 апреля 2001 года и заставить горожан поверить им силой убеждения и не давить на сотрудников муниципалитета, особенно в нынешней эпидситуации – начало второй волны коронавируса. На фоне таких дестабилизирующих действий предупреждаю, что я готов отозвать свое заявление о своем уходе с поста первого вице-мэра, куда был назначен в полном 100% соответствии с законодательством Кыргызской республики, и назначить кого-то на эту должность сейчас нет ни у кого никаких законных оснований. Сегодня сложилась правовая коллизия, что только мэр может принять мою отставку, а исполняющий обязанности мэра не может назначить со стороны никто, даже премьер. И де юре я сам связан с законами и юридически являюсь первым вице-мэром, исполняющим обязанности мэра города Бишкек в соответствии со статьей 27 закона КР о статусе столицы. Бывший глава госпредприятия «Национальная компания Кыргызстемирджилу» Нариман Тюлеев во времена Бакиева с 2008 по 2010 годов был мэром Бишкека. После апрельских событий 2010 года обвинялся в коррупции, а 6 апреля 2010 был задержан в аэропорту Манас и после продолжительного допроса арестован по обвинению в ряде экономических преступлений, например, в закупке партии китайских автобусов по заведомо завышенной стоимости, а также в причастности к организации беспорядков в Бишкеке в ночь с 7 на 8 апреля
апреля 2010 года. 29 июля 2013 года суд Ленинского района Бишкека приговорил его к 10 годам лишения свободы. Но 7 мая 2016 года Тюлеев вышел на свободу по амнистии. Сейчас несостоявшийся исполняющий обязанности мэра Бишкека утверждает, что его заявление об отставке юридической силы не имеет. Мэра-то сейчас фактически нет, поскольку его избрать может только городской кинеш, а заявление об отставке вправе подписать лишь градоначальник. Рассуждает об этой коллизии юрист, напомнив, что подобная ситуация происходила в течение 2 недель и во многих других государственных учреждениях. Мэрия не стала исключением, потому что пост мэра это тоже, можно сказать, интересный, лакомый такой кусочек для определенных субъектов, сил. Вот. Поэтому в части того, что у нас было, у нас многие государственные органы лишили своих руководителей в период с 5 по 10 число, да? Подобные притязания противоречат Конституции и законам государства, подчеркивает Ирискулбеков. По его мнению, не только пребывание в течение суток Тюлеева в кресле градоначальника и попытки стать им, предпринятые Джунусбековым, но и уход со своего поста Суракматова противозаконен, поскольку способствует дестабилизации ситуации в столице и потому требуют судебного расследования. Если мы не будем каждый факт этот расследовать, если мы не будем привлекать этих людей к ответственности, то такой произвол и вакханалия мы будем сталкиваться. Ну, это же не только в этом году, на этот раз мы с этим сталкивались и в 2010 году, и в 2005 году. Соответственно, мы не сделали не только выводов, но и мы не пресекли, и мы не создали прецеденты привлечения этих людей к ответственности. А в мэрии сетуют, что уход Суракматова со своего поста и попытки посторонних занять его кресло мешает городским властям справляться со множеством текущих проблем. Ковид наступает, нам нужно готовиться к учебе второй четверти, готовить школы, готовить садики. Надо завершить ряд объектов, которые мы должны завершить, включая парки, велодорожки, тротуары. Состояние таких объектов недавно стало предметом насмешек в интернете. В сентябре российский блогер Илья Варламов побывал в Бишкеке и назвал один из бишкекских парков самым отвратительным в СНГ. Речь шла о парке здоровья. Этот, по сути, городской пустырь с асфальтированными дорожками и газонами был открыт еще весной с участием президента Джейнбекова. Местные жители говорят: ребята, у нас потрясающий парк, у нас мэрия Бишкека недавно открыла парк спортивный, прямо, хочется в этом парке проводить время, хочется там бегать, заниматься спортом, жить хочется, не парк, а апельсин. И сейчас, друзья, значит, внимание, сейчас магия кино перенесет нас в парк. В числе срочных проблем советник мэрии упомянула реализацию второй фазы проекта развития улично-дорожных сетей Бишкека, воплощаемого на грант, предоставленный Китаем. Работы, проводимые китайской же фирмой-подрядчиком China Road and Bridge Corporation, могут оказаться под угрозой срыва из-за непонятной теперь ситуации с руководством. Согласно закону о статусе столицы, мэра избирает городской кинеш. Кандидатуры могут выдвигать премьер-министр или горкинеш. Однако за полгода до окончания срока полномочий городского совета выборы главы мэрии назначать не положено. Такая норма предусмотрена в законе о статусе столицы. Бишкекский городской кинеш должен быть переизбран в апреле 2021 года. Но борьба за кресло мэра не утихает. На эту должность продолжает претендовать немало людей. Кандидаты пытаются ее занять любыми способами. В ход идет все, в том числе угроза представителей ряда претендентов. Андрей Такамбаев, Вячеслав Кравченко, Адилет Марсбеков, Пятый канал, главные итоги.